Привет, друзья! Сегодня мы стоим возле планируемого костра. Я хотел вам рассказать о том, что в Эстонии есть такая традиция на Янов день. А Янов день — это день солнечного солнцестояния, скажем так. Да? Это вот есть 4 дня в году: весеннее, осеннее, зимнее и летнее. То есть весеннее, осеннее — равноденствие, а летнее — это когда самая короткая ночь и самый длинный день, а зимнее — это когда самая длинная ночь и короткий день. Так вот, на летнее солнцестояние, это еще, видимо, от язычников идет такая традиция, эстонцы жгут костры. Яна Тули называется. В течение года собирают палки, ветки, сухую траву, образуют большие такие костры. И вот начиная где-то с 20-х числов июня, 24-го этот праздник у них проходит, по всей Эстонии горят костры. Как правило, на эти мероприятия зовут соседей, зовут друзей, родственников, потому что это один из лучших, наверное, самый лучший праздник в Эстонии у эстонцев. Как я и сказал, что это еще, видимо, идет традиции эти тем временам прадавним, когда не было никакого христианства. Эстонцы вообще они не религиозные люди, потому что им христианство и религия насаживалась всегда силой, а они самостоятельные такие люди, гордые, и поэтому как бы вот языческие вот эти традиции, любовь к природе, к морю, к лесу у них преобладают над религией. И, соответственно, вот этот праздник костра, так называемый, Янов день. Когда горит костер, люди собираются вокруг костра, смотрят на него, я так понимаю, загадывают какие-то желания, отдыхают, разговаривают и переходят от костра к костру, от одного родственника к знакомому, от знакомому к друзей. Целую неделю в Эстонии не работает, вот они жгут костры. И вот чего, и мы когда приехали, вот этот, мы за месяц рвали траву, спиливали сучки, ветки ненужные, насобирался у нас этот костер. Пусть это сегодня у нас не июнь, а август, но тем не менее это как Янов костер будем сегодня зажигать. И хотим, чтобы дым костра ушел к верховным силам, и хотим пожелать, чтобы поскорее в Украине наступил мир, чтобы вообще все люди жили мирно, счастливо, процветали, путешествовали, отдыхали, никогда не воевали, не убивали друг друга. Итак, с этими пожеланиями попытаемся зажечь костер. Вот такая вот эстонская традиция. Сегодня правильный день в плане того, что ветер дует от деревни, от домов на поле, поэтому теоретически зажигать можно, но посмотрим, как у нас получится все это практически. Горит. Я буду за ним следить, смотреть. Вот такой вот Янов день, вот такой вот Янов костер. Ну что ж, наши все пожелания сбылись. Наш костер понемногу горит. Я буду сейчас подбрасывать новые ветки. Я не стал сразу делать большой костер, потому что это пожароопасно. И поэтому маленький костер, постепенно зажигаем ветки и сухую траву. Гори, гори, ясно,
чтобы не погасло. Еще позавчера шли дожди, и вполне возможно, что внутри сыро, листва и трава это сырая. Но нам ждать, когда она высохнет, некогда, потому что погода нестабильная. То дождь, то солнце. Вот 2 дня вроде как подсохло, поэтому будем жечь. Потихоньку эта куча дотлеет до конца сама. Так что мы продолжаем. Еще у нас фронт работы есть. Продолжаем жечь. Листва сильно горит. Ничего, сейчас она быстро прогорит и все успокоится. Пожарные меры безопасности у меня тут есть. Топор, грабли, все как положено. На Янов день бывают костры очень большие. Люди собирают, бывает по 3 метра такие костры. И самое удивительное, что еще бывает, вот тут открытая местность, кругом поле. Я специально выбрал день, чтобы ветер дул от деревни на поле, вот как сейчас, чтобы уменьшить пожароопасность. А люди, бывает, жгут костры прямо, есть хутора в лесах, то есть буквально маленькая площадочка, а кругом лес. И тем не менее все равно жгут, ну там, правда, ветра меньше из-за того, что деревья кругом, меньше ветра, но все равно. Не знаю, были ли случаи пожаров, скорее всего, наверное, за всю историю-то, конечно, были, когда люди, может, не смогли контролировать ситуацию. Но праздник есть праздник, обычаи есть обычаи, традиции есть традиции. Если исполнится загаданное желание, может быть, человек загадал, чтобы у него был дворец, поэтому и хату не жалко, которую спалил. Но это, конечно, шутка. Но мы продолжаем жечь. Куча немножко уменьшается, ветки пережигаются. Осталось уже немного тут у меня. И костер будет подходить к концу. Наша куча веток становится все меньше и меньше, а костер продолжает гореть. Уже солнце садится за горизонт, вечерами уже становится прохладно, но завтра 10 августа, ничего не поделаешь, природа берет свое, скоро
Скоро сентябрь. Пока догорает наш костер, я хотел еще рассказать о том, что в начале этого года я объявил проект Mail-Art по поводу костров, огня и культуры народов. У меня очень много знакомых художников по всему миру. И до этого я проводил Mail-Art проекты в Сумах, в Украине. У меня был проект «Костуризм», проект по Василию Кричевскому, Артмани. Забыл, может быть, еще что-то, какие-то проекты были, сейчас уже на память не помню. Плюс сам я участвовал во многих проектах. У меня на странице есть, в Инстаграме есть сертификаты участия во всех Mail-Art проектах. Но этот проект по поводу костров, огня я решил провести в Эстонии. Я объявил этот проект, и все свои работы, картины, рисунки художники отправляли на адрес в Эстонию. И с 16 июня по 1 августа выставка была в городе Курисаре, то есть это город, столица острова. И вот сейчас небольшая нарезка фотографий с этой выставки. Смотрите, наслаждайтесь Mail-Art, кострами, культурой, народами мира. Красота. Все убрано, чисто и красиво. Ну что, друзья, на этом я заканчиваю свой репортаж, видеосюжет о праздничном костре, праздничный-трудовой. Если вам понравилась информация, понравился сюжет, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем мирного неба, удачи и пока-пока. Будьте счастливы. Mm-hmm.